новогодье на Югре. И с сегодняшнего дня мы можем друг друга поздравлять с наступающим Новым годом, покупать подарки, ведь это самая приятная пора. Ну что ж, пора приятная, порой приятной, а у нас еще, ой, какие сложные испытания впереди. Состязание ждет нас за новый новогодний посох. И вручу я его сегодня самому ловкому, самому сильному и самому храброму. Друзья мои, я хочу, чтобы вы все сейчас поддержали криками и хлопаем в ладоши. И в знаменование начала состязаний повелеваю зажечь костер. Давайте сделаем 5 шагов назад. Друзья, приготовьте ладошки, чтобы зимнее чудо действительно произошло. Все громко-громко похлопали! Наступающим Новым годом! Ну что ж, как сказал наш любимый Дедушка Мороз из Великого Устюга, сегодня участников ждут крупные испытания. И в этом, несомненно, им помогут вы, наши любимые зрители, которым сейчас мы, собственно, Дедушек Морозов со Снегурочками и отправляем. Встречайте, друзья! Дорогие, мы вас ждем! Спускайтесь к нам поближе к костру! Самое интересное, уважаемые друзья, что сегодня объявляется конкурс не просто на самого крутого Деда Мороза, а на того самого Дедушку Мороза, который сегодня сможет заработать самый главный сибирский посох от Дедушки Мороза из Устюга. Друзья, аплодисменты и не бойтесь замерзнуть! Дедушки, уважаемые, я вас здесь жду. Буквально идете на голос ко мне поближе. Дедушка Мороз! Дедушки Морозы, вереницы друг за другом и за мной под ваши аплодисменты! Друзья, где же ваша поддержка нашим Дедушкам Морозам? Дедушки, все, останавливаемся здесь, друг за другом выстраиваемся, смотрим на меня внимательно и не теряемся. Мы не видим ваших рук, Ханты-Мансийск! Так, и где дедушки? Никогда в жизни я не видела столько сразу Дедушек Морозов. Это замечательно. Друзья, шаг назад. Здравствуй, здравствуй, Дедушка Мороз. Вот сюда вставай, пожалуйста. Друзья, ханты-мансийцы, аплодисменты этим замечательным волшебникам новогодья! И громче, громче поддерживаем Ханты-Мансийск! Самая приветливая новогодняя столица России! Девчонки и мальчишки, а также их родители, Дедушкам Морозом похлопать не хотите ли? Конечно, хотим, друзья, хотим еще как!
Дедушки Морозы, все очень просто. Посох один. Но так случилось в предновогодье, что у вас, волшебников, гораздо больше, а посох один. Поэтому мы с главным Дедушкой Морозом, в общем-то, поговорили и решили, что устроим небольшое состязание, в котором вам помогут вот эти вот детишки, мальчишки и девчонки, и, конечно же, их родители. Итак, уважаемые Дедушки Морозы, сейчас можно даже музыку сделать потише, чтобы было более понятнее. Сейчас будет звучать какая-то волшебная мелодия. Вы под эту музыку каждый должны будете собрать, в общем-то, себе команду. У кого сколько считать не буду, но это будет заметно и видно. Ну что же, звучит мелодия, каждый Дедушка Мороз собирает себе компанию. Диджей, музыку! И еще, друзья, чем больше вы наберете команду, возможно, от этого будет зависеть победа во всех конкурсах, потому что большинство